Вопрос реформирования выборного законодательства в нашей стране давно стоит на повестке дня. Центральная избирательная комиссия Абхазии является органом, ответственным за проведение национальных выборов и наблюдение за местными выборами в Абхазии. Как показала практика, несовершенство выборного законодательства влечет определенные последствия, за которые приходится нести ответственность Центральной избирательной комиссии. По словам членов ЦИК, почти на каждых выборах они сталкиваются с массой проблем и нестыковок в законе. Предлагаемые поправки, по мнению их авторов, должны исключить моменты, позволяющие двояко трактовать статью. Одной партии не нравится, что есть открепительные талоны, допустим. Второй партии, удостоверение. Второй партии хочется, чтобы иметь. Возникают спорные ситуации. Вот у нас есть люди, находящиеся в больницах, СИЗО и в других, и военные. Каждый раз приходится принимать отдельные решения нам. Ну, в прошлый раз мы в больницах у нас лежали, не голосовали. Да, не голосовали. То есть вот где нарушены права избирателей? Нарушены, нигде это не отражено. То есть каждый раз возникает куча вот таких вопросов, ответственность за которую ложится на ЦИК. На данный момент ЦИК работает над 5 проектами. Главный – об основных избирательных правах граждан. Из него вытекают все другие – закон о выборах президента Республики Абхазия, о выборах депутатов Народного собрания. Также предлагается пересмотреть закон о референдуме и выборах в местное самоуправление. Вот здесь закладывается, что, кто, какие гарантии, кто какое правом обладает, что такое пассивное право, что такое активное право, кто имеет право, как они создаются, как они усматриваются, как люди могут голосовать, в том числе и за пределами Абхазии, когда, кто может выдвигаться, кто не имеет права. Все здесь мы попытались заложить, мы работаем этим законом. Это наш инструмент, амыруга, ус из лахва. Если у нас нормального инструмента не под рукой нет, нам сложно. Проекты отражают целый ряд предложений по реформе избирательной системы страны. В новом законопроекте мы предлагаем, чтобы Центральная избирательная комиссия проводила выборы президента, выборы депутатов, референдум и содействовала подготовке и проведению выборов депутатов местного самоуправления. Это как следствие изменения везде. Да, в новом законопроекте определены термины и понятия. Определено понятие аппарат ЦИК, которого у нас не было в этом действующем нашем законе. Определен статус членов ЦИК. Предлагается ввести новую процедуру проверки подписных листов, подписей. Председатель ЦИК Томас Гогия подчеркнул, что накопилось много пунктов, которые необходимо закрепить законодательно, чтобы в обществе не было разночтений. ЦИК не обладает законодательной инициативой, но вправе давать заключения о соответствии законов и иных нормативных правовых актов. Нужны эти законы. Томас Юрьевич несколько раз сказал, мы не претендуем. Правильно, мы не претендуем, законы мы принимаем. Они должны принять этот президенту, кому мы пошлем, и потом дальше в парламенте. Но если не примут, проблемы могут быть. Поэтому на то они законодательный орган, чтобы они приняли эти законы, чтобы следующий состав ЦИКа не имел проблемы, которые мы имели. Члены Центризбиркома считают устаревшими и неактуальными существующие законы о выборах, которые основаны на российских законах от 1994 года. По словам Гогия, была проделана большая работа по адаптации законов под наши реалии. В этом вопросе необходима детализация и конкретизация, считает председатель ЦИК. Мы переработали действующее законодательство в основном Российской Федерации. Взяли опыт Приднестровья, Южной Осетии и всех остальных, адаптировали под нас, оставили то, что применимо к нам, наше все то, что было, действовало и было уже заложено и традиционно использовано, в обязательном порядке все сюда внесено. Да, мы небольшая страна по сравнению с Россией, но то, что касается выборов, это одинаковое. А избирательных прав граждан, это одинаковые условия должны быть. Поэтому закон должен быть законом, а не брошюры. В скором времени данные предложения будут представлены президенту Аслану Бжане. Сима Аргун, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.